Написал короткое стихотворение, пока ехал в поезде. Оно без названия. Ненаписанных стихов больше, чем написанных. Неподаренных цветов всегда больше списанных. И закатов взглядом в пол больше, чем смакованных. Не ценил я вечеров, нам с тобой дарованных. Честно сказанных речей меньше, чем оборванных. Планов, созданных вдвоем, меньше с грустью скомканных. И бессонных всласть ночей меньше, чем забытых. Отчего ж так тяжек вес чувств всех пережитых? Еще больше моих стихотворений вы найдете в телеграм-канале. Ссылка в описании профиля.